Всем привет, с вами Лиза, и ты на канале Kikasa Game. Я продолжаю играть Week. И сегодня мы будем продолжать час ночи. Блин, ну возьми ты ее. Карабас-Барабасович. Надеюсь, сегодня все получится с этой девахой. Что за звуки? Не надо таких звуков. Так. Стратегия такова. Да, естественно, конечно, ты меня видишь. Меня все видят. Так, не поняла сейчас. Где свечучулечки мои? Вот, свечучуля. Где она? Вот она, вот она, вот она. Идем. Надеюсь, никто мне сейчас не помешает, да? И обязательно кто-нибудь помешает. Я надеюсь, я туда иду. И не куда-то. Что это за звуки? Тут должен быть автобус рядом. Я это помню. Я уже столько раз перезаписываю. Знали бы вы, что мне пришлось пережить, серьезно. Дом, милый. В нашем случае он не милый. И бессвечечный еще, к тому же. Тем более не милый. Все плохо в начале уже. Мы потеряли свечку. Мы вообще ни одной свечи не взяли. Мы идем к свечке. Типа свечки. Блин, компотище. Ой. Че музыка-то до сих пор играет? От нее надо до километра, что ли? За километр убежать, чтобы не играла музыка. Я вернулась к исходному. Тем более, блин, компот. Тем более я просрала все сейчас. Если я не найду свечки. Тем более сейчас устанет мой персонаж. Возьми свечу. Он уже устал. Давай отдышись, чувак. Сейчас предстоит очень тяжело. Потому что сейчас начнется атака титанов. Точнее, атака этих двух чмырей. Потом будет атака четырех, пятерня, шестерня. Блин, меня прикалывает, как она смеется. Пятилетка, блин. Я тебя не оскорбляю. Это наоборот комплимент. Ничего не подумай. Это очень хорошее слово. Да-да-да-да. Блин. Ты чё орёшь-то на меня? Обалдел? Отлично, первый звончелло. Так, валим назад. Вон свечучулечка. Моя сладкая. Бежим. Ну давай, шевели копытами, блин. Ты чё жирный? Я за кого играю? За жирного персонажа? Ты чё, отдышка-то, блин? Пробежал 5 секунд? Отдышка. А ну-ка быстро все на турнички. Блин, нет. Только не сейчас. Когда у меня стало получаться все. Так, где мой свеча? Вон моя свеча. Быстрее, пожалуйста. Отлично. Бери. Отлично. Возьми. Все, валим. Так, сейчас кто-то появится из них. Копим энергию. Валим. Отлично. Быстрее. Быстрее. Да. Язык аж заговаривается. Ждем второго звонка. Быстрее. Пожалуйста. Пожалуйста, быстрее звоночек прозведи. Нет, только не ты, умоляю тебя, пожалуйста, не надо. Я тебе потом подарю компот, все тебе подарю.
Я подарю тебе небо и землю. Только отстань от меня, пожалуйста. Тебя очень сильно прошу. Да я уйду. Эва, это уйди. Блин, вспомнила. Эва, это уйди. Я уйду. Не волнуйся только. Только не паникуй. Только не паникуй. Только не паникуй. Только не плачь. Только не паникуй. Без паники. И, блин, так. Так, без паники и слез. О, та-та-та-та-та-та-та-та. Там есть этот самый, как его, ну, вы поняли. Блин, я что-то уже... Это паника уже, понимаете? Это уже степень паники. Мне уже везде он мерещится. Мне показалось, что там чувак стоит какой-то. Подожги ее. И возьми. И сваливаем. Где второй звонок? Где второй звонок? Пожалуйста, я тебя очень сильно прошу. Пощади меня. Я вот сильно прошу прямо. У меня опять мимика странная на лице. Я просто... Напряженное лицо сейчас, серьезно. Ой, господи, у меня сейчас сердце колотится, все колотится. Мне холодно. Так еще, что я сам этот чувак. Точнее, сама этот чувак. Господи, так колотится сердечко. Туду. Пожалуйста, прозвени колокольчик. Я люблю колокольчики. А вы любите колокольчики? Нет, не подумайте мне неправильно сейчас. Не надо, пожалуйста. Ё-моё. Быстрее идем до той. Вот, свечка. Свечка. Я люблю свечки, люблю эту девочку. Я подписана на нее в Инстаграме. У нее очень классные фотки. Подписывайтесь на нее в Инстаграм. Я тебя слышу, тут рекламирую, а ты меня пугаешь. Ты очень плохая. Я тебя тут рекламирую, пиарю. Очень странно, да? Пожалуйста, прозвоните. Вот, давайте хоть что-нибудь прозвенит сейчас. Но не звук твоих бубенчиков, чувак. Надеюсь. Ай, вот, отлично. Да я уйду, Эвей, блин. Эвейн! Кто узнал Эвейн? Вот она. Сладкая моя. Свечу-чуля бери. Что-то долгая ночка. Вам не кажется? Слишком долгая. Почему он не может зарыться в землю? Почему тут нет такого действия? Аллилуйя! Аллилуйя! Вы просто бы знали, сколько раз я переигрывала. О, господи, аж как камень сердца. Да! Я так рада. 2 часа ночи. На-на-на. Сейчас опять чуть-чуть посмотрим. Это 2 часа. Сейчас будет пипец. Я не пройду, наверное. Люди. Я не пройду это. Или мои нервы просто... Смотри. Нет, не так, нельзя смотреть. Окей. А на кого? На какого-то чмыря? Стоп! 2 чмыря, ну... Блин. Я что-то боюсь. А как вот он появляется, бегает, стоит, или чё? Почему? Так, смотрите. Не смотри... Так, тут было написано на бумажке, что смотри на него. Да, получается, да? Значит, нам не надо на него смотреть. Все правильно? Все правильно. Это усложняет ситуацию. Очень усложняет. Так, не. Там сейчас тут... Ой, ё-моё. Так, это новый какой-то чувак. У него была свернута шея, по-моему. Какие-то полоски. Новая маска, что ли? Я надеюсь, будет только он.
Давайте хотя бы посмотрим. Я не думаю, что я пройду эту ночь. Я еле-еле прошла ту. Так. Здесь кто-то появится, наверное. У меня свечка кончается. Не надо. Не надо так. О, вон свечучуля. Так, что-то плохое гнетет. Чё это такое? Вы видите это? Ребята. Что это? Я не смотрю на тебя, я читер. Я читер, видишь? Ребята, вы видите этого? Ребята, кто это? Я боюсь к нему подходить. Я так понимаю, его будить не надо. Он встал. Чё? Блин, вот это неожиданность. Он встал, вы видели? Вот это еще нельзя свечки. Его нельзя будить свечами. До этого ты меня не видела. Так, туда не ходим. Так, сразу себе поставили крест на той местности. Я не хочу встречаться с этим жирным чуваком. Ни в коем разе, вообще никак. Мы будем ходить по кругу. Туда не... Так, получается, тут появился жирный, какой-то дрищ, еще дрищ и девка. Четверня уже на меня нападает, господи. Получается, если мы слышим храп... Так, сейчас кто-то будет. Слышим храп, валим сразу же. Слышим храп и валим, просто валим. Примерно так. Но не подходя, наверное, на километр. Так, я опять иду к этому жирному, я не хочу к нему идти. Что это такое? Классный диван. Блин. Спасибо большое. Я дотронулась до твоего... Я даже не трогала твой диван. А ты меня трогаешь. А я не трогала твой диван. У меня кончаются свечки. Я вообще забыла, что такое свечки. Я вообще не ищу свечки. Мне бы выжить просто, знаете. Не умереть. Хорошо, что я тогда не зажгла свечку. О, первый звоночек. Ребят, я ничего не буду говорить. Нам надо найти свечку. Понимаете это? Где тут был мост? О, валим туда. Быстрее. Главное не ходить туда, в ту рощу, там где забор. Я не помню точно, что там. Просто туда нельзя ходить ни в коем случае. Залезь куда-нибудь уже. Потому что нам нужна свеча. Блин, я все время забываю, что тут... Чувиха, я тебя прибью. Я тебя серьезно прибью. Ты что так шутишь? 2 свечки. Ребят. Атмосферка накаляется. Очень сильно. Я ничего не вижу, это раз. Я не вижу ни свечек. Я вижу тупик и смерть. Вон, это мост. Пожалуйста, скажи мне, что это мост. Ты что меня телепортируешь слишком часто? Осталась последняя свечка. Вот, пожалуйста. Дом. Пусть в нем будет... Ай! Ну, блин. И в конце он сказал такую фразку. Ребята, я надеюсь, вам понравилась эта серия. Спасибо вам большое за просмотр. Ставьте пальчики вверх, подписывайтесь на канал. Боже мой, сегодня какая-то бомбическая серия. Я сама не ожидала от того, что я пройду хотя бы 2-ю ночь до звоночка, до колокола.
появился, значит, какой-то жирный, какой-то брат вот этого, который бегает за нами. Он, кстати, в этот раз за нами не появлялся. Короче, пипец. Если вы хотите продолжение, пишите в комментариях. Я, наверное, буду продолжать. Всем спасибо за просмотр и бай!